Так, ну загрузка идет. Вот наш камень. Ну, это крепкий сакский. Специально для вас мы просили покрепче. Вот такой он будет ровненький, все, геометрия, все есть. Пацаны грузят с выборкой номер. Стараемся плотнее кидать, вот эти все дырчатые, это выкидывают они, не кондицию. Вот даже видно. Целый весь кузов сломанные в некондицию. Короче, грузимся. Все нормально, грузимся. Наш карьер.